И, и фраза о том, что ничего в этой жизни не изменить, да? Вот, тем не менее, работать стоит. А, кто у нас еще там есть? Есть участниками, явля... как выглядит суд, например, со стороны судьи, да? Вот так он обычно выглядит. Судья себя представляет неким героем, который занимает а, воюющие стороны, и в этом ему на самом деле мешают адвокат очень часто. И все остальные участники процесса. Вот так выглядит со стороны судьи суд дальше. суд выглядит со стороны прокуратуры и следствия? Я даже задержусь на этом слайде, мне просто очень нравится. Со стороны прокуратуры и следствия обычно вот так выглядит идеальный суд. Это означает, что они достигли согласия по всему. По ходатайству, по доказательствам, по обрунтованности, видите, и так далее. Наша цель где-то вот здесь встать может, да? Не надо. Нужно целоваться, но как-то попытаться это значит изменить, да, ситуацию. Я имею в виду вашу цель как адвоката, не вашу цель. Вашим целям мы будем следить. Я не буду это публично комментировать, поскольку я вижу, что снимается. Значимые мысли обычно, да? На самом деле, а, все, что он не думает, все, что он думает, из Индии за такую презентацию она была делала сегодня, на самом деле вот. а, Все, Весь массив мыслей, который у него при этом есть, он должен быть направлен а, на сегодняшний момент на достижение вот этого. Это равная стрелка как вы видите, выигрыш-выигрыш. Принцип, который работает в медиации. Если кто-то из вас знаком с принципами медиации, да, то выигрыш-выигрыш ну, означает, что каждая из сторон получает что-то. Вот таких решений у нас сейчас очень мало в судебной системе. Когда прокуратура с адвокатурой, скажем так, приходит в суд, в суд уже с конкретной позицией. Кто там на что готов пойти для того, чтобы, скажем, его позиция выиграла. Вот. А весь массив мыслей должен быть в идеале направлен именно на это. Ну, реалии у нас предыдущие, да, напоминаю. Потому что разлучить эту пару, все лучшее, довольно сложно. А теперь мы Говорим о том, что здесь присутствуют все мониторы азов, правильно? Да. Нет. Ну или будущие мониторы азов. А? будущие действующие. Да. Почему очень важен мониторинг суда, назовем это так, хотя я бы назвала это все-таки наблюдением, потому что там здесь ряд отличий, я так понимаю. Да. Неважно. Мы Забыли. Вот, потому что, во-первых, это доказательственная база. Это, это. Об этом можно бесконечно говорить. Во время майдановских дел, когда я защищала одного из э, активистов, как принято называть, да, я столкнулась с тем, что в конечном решении суда про броня мира за Кубежному западу, по-русски, э, избрание мира и э, судья вынес ухвалу, при в которой такое ощущение, что меня не просто там не стояла, я там даже не говорила ничего, тогда, не высказывала никакого желания. При этом речь была на час: э, предоставлялись доказательства, предоставлялись четкие моменты, на которых. Нужно было акцентировать внимание, этого всего не стояло. Когда мы обратились в апелляционный суд, я использовала в качестве свидетеля, я вызвала одного из мониторов ОЗОН, который присутствовал в тот момент в зале, и использовала его аудиозапись, которую он вел там. Не аудиозапись суда, а После прослушивания всего этого, спасибо, скажем так, суд принял нашу сторону. Аудиозапись суда, это обычно такое извините, позже они обычно сталкиваются с вот, Галиной, да, «шшш, да, пошкоджена, шшш», «судья сказал» и так далее. То есть, ну, такая несодержательная штука. А иногда ее в принципе, в принципе не включают. Хорошо, хорошо, что у нас она в принципе была, но мы использовали альтернативную, и операционный суд ее допустил. ОЗОН а, изначально создавался как инициатива по наблюдению за мирными собраниями. А, на мирных собраниях была, в принципе, та же цель, а именно создание а, некого независимого мнения, а, создание структуры, которые не поддерживают ни, допустим, протестующих, ни тингующих, высказывающих свое мнение, ни правоохранительных органов, ни там бабушек, рядом с которыми это проводится, да, а, а предоставляют массив материалов, фото, видеоматериалы, показания свидетелей в том числе, если нужно и так далее. То есть это некий буфер, которым можно воспользоваться, если что. Та же самая штука, только несущая гораздо большее значение, это наблюдение в судах. Потому что если на мирных собраниях, как правило, ну, всех отпустили, всех там немножко ну, получили, отпустили, да, то есть все заканчивается, всех отпустили, ну, как правило, а, то в судах все гораздо печальнее. А, задача монитора в суде не, вступ... не поддерживать какую-то сторону, не искать там справедливость, да, помните, что вы не воины добра, добро, оно разное, по справедливой стороне решетки, оно отличается. Пока что у нас еще решетки, в том числе в операционном суде. А, задача... Как уже говорилось, я так понимаю, немножко о болотном деле, в котором я тоже принимала участие в мониторинге в наблюдении на судах по болотным, задача обращать внимание на то, как, э, насколько э, суд относится э, с равных позиций к прокуратуре, к адвокатуре, к защите. Э, насколько защищаются права тех же подсудимых. Например, приведу пример. там был случай, когда, я не знаю, говорила об этом Маша или нет. Э, когда одному из подсудимых стало настолько плохо, что он потерял сознание, лежал на этой деревянной доске, и, собственно, судья продолжал судебное заседание, как будто ничего не происходит. В этот момент был вызов скорой, скорую не допустили, нарушив тем самым их внутренние инструкции и так далее, да? ну и в принципе. Как реагирует суд, то есть не допускает, допускает. А, оказывает медицинскую помощь, не оказывает. Делает перерыв в суде, не делает перерыв суде. Это все наша, ну, ваша задача, да, как прерыватор. я, чаще с другой стороны. Я думаю, вам, наверное, рассказывали про принципы, я не, не буду, конечно, не вмешиваться, но мне кажется, что в этом деле не лишнее общение с, со сторонами и не лишнее позиционирование. На сегодняшний момент существует несколько проектов, которые мониторят в том числе суды, которые основаны на принципах, ну, скажем, скрытности да, то есть они тайны такого а-ля тайный покупатель. А зон от них отличается, во-первых красивыми представительными футболочками, а, во-вторых, за разосланными публичными запросами и так далее. Ну и, и публикуемые и потом позиции есть сразу да, после суда. Мне кажется, это правильно, потому что э, мы уже пришли к стоянству, ощущение присутствия. Это очень важно. Это важно и для прокуратуры понимать, что происходит, и что люди, которые сидят э, в зале суда, они дальше куда они встанут и пойдут. Они пойдут с позицией, они пойдут с разговорами. Э, это очень важно для судьи, понимать, что судом кто-то интересуется. Например, э, приведу пример Законы 16 января, кажется, да? Да. 16 января предполагали удаление из зала адвоката без понятых, без никого вообще по решению суда, поскольку он проявил на повалу до суда. помещение на 15 суток, да. не просто удаление. Я к этому пила, если вы меня не понимаете. Так вот, собственно, то, что вчера рассказывал с Марией, ты понял, он, наверное, коснулся своего личного опыта, все, что делают более-менее успешные адвокаты, либо адвокаты, которые ставят интересы клиента немножко выше своих, хотя бы, да, а это, как правило, это все на суда. Ну, потому что по суда у нас а, судьями трактуется как, конечно, конечно, шановный судья можно где-нибудь здесь уголку присяду, потому что я не, не смею занимать даже этот стул. Ну, как-то так. А, то есть любое напоминание о процессе, о регламенте, о нормативных актах и так далее, воспринимается как на повагоду суда. Так вот, данные изменения предполагали, что, что возможно удаление адвоката без свидетелей, без и так далее на 15 суток за проявление такой до суда При этом до суда не расшифровывается четко, это довольно такое размытое понятие. В случае, если на судебных заседаниях присутствует наблюдатель, это фиксируется, да? то есть ваша задача это зафиксировать, за что, какие, какие конкретные действия повлекли ну, подобные, скажем, последствия. Это про важность. Ощущение присутствия важно для самого подсудимого. Почему? Потому что, во-первых, ну, особенно для тех, кого привозят из СИЗО, потому что для них, в принципе, важно любое внимание, как я уже говорила, добро, оно, добро и правда, оно отличается по разной стороне решетки. И для них очень важно понимать, что судами интересуется. СМИ у нас ходят на, на, не, на все, не на все процессы и ходят. Как? И это, и это внимание довольно быстро э, пропадает. Но ну, тем не менее. Также важно, чтобы он мог кому-то апеллировать. Опять же, если э, чем больше людей будет знать о том, что у вас, что у вас создается доказательственная база, тем больше будет обращения за какими-либо дальнейшими действиями. Ну, ощущение присутствия важно для судьи, я уже говорила, потому что э, понятие незалежности стороне суда, да, оно не абстрактное, оно должно воплощаться в жизнь. Это очень важно еще на этапе, я бы привела пример, э, сам проект начал работать, я так понимаю, во время Майдана, во время дела, да, по, по мерам пресечения. А на сегодняшний момент существует необходимость в осуществлении такого же точного наблюдения в судах при использовании института следственных судей. Институт следственных судей это в уголовном процессе, судьи, которые решают разные процессуальные вопросы, возникающие в рамках применения группы. Понятно, что автоматический выбор среди определенного круга судей есть, есть некий, скажем, фактор случайности. Плюс к этому есть, если все смотрели фильм 12, да? Нет? Смотрят? 12, да? Нет? 12 это фильм про присяжных, который демонстрирует, он переснят с американского, и он демонстрирует отлично на наш менталитет. Несмотря на то, что он российский, но менталитет в этом похож. А именно, там набрали 12 человек, которые демонстрируют то, что при решении судьбы человека им проще ну, они думают о том, что у них там борщ, жена и как бы и вообще на ну, дачу пора так. Такой же менталитет, в принципе, у судей у следственных, в основном. Если, э, если на них не давит, на них давит адвокат своей позиции, как правило, на них может осуществлять давление э, общественности. Это ваша задача. Ну, это, это, собственно, иллюстрация к э, бригаде свидетелей, да? В чем могут быть полезны, <свят> чтобы, не быть такой, чтобы не быть такой свидетельской? <свят> Можно использовать отзывы, да. Коммунический суд, я думаю, все на да, коммунический, да. А, что, в чем еще могут, могут быть полезны, а, полезен мониторинг? А, как видите, отнош, эта картинка демонстрирует четкое отношение общества к правоохранительным органам. Да, зачастую оно оправданное, однако мониторинг предполагает равное отношение к сторонам, фиксирование ошибок, пропусков, пробелов и т.д. и со стороны адвоката, и со стороны правоохранительных органов. К сожалению, бывают случаи, я, к сожалению, поскольку я адвокат, когда прокуратура себя ведет гораздо этичнее и лучше по отношению к человеку, чем адвокатура. Это тоже входит в ваши, скажем, обязанности. А, не обязанности то что зафиксировать некие позитивные моменты и фиксировать какие-то зарушения лично у меня недавно был случай как раз как вот из американских фильмов то с чего я начала да а, что мне удалось разрушить эту некую а, обнимашки прокуратуры вот, и нормально договориться в интересах клиентов причем договориться обычными простыми путями это не, не предполагало никаких скажем так противозаконных действий да и мы вышли вышли из -за суда потратив там час на переговоры такой американских фильмы с позитивным результатом вот это да, ее тоже можно было бы фиксировать если там были вопросы а зрительная визуальная видимость а именно ваши желтые жилеты либо я так понимаю футболочки да и так далее а, тоже очень важно для формирования во-первых имиджа во-вторых вспоминаемости ну и опять же для обращения за тоже доказательственной базой и т.д. и т.п. отчетами если есть какие-то вопросы или там что-нибудь я готова ответить